Ребята, всем привет! Приехала Газель к нам. Что-то у него внизу брякает. Давайте я вам покажу, что у него там брякает. Ой. Посмотрите, говорит, ребята. Так, ну, это ладно. Хрен с ним. Пошли дальше. Глушитель. Сейчас свет покажу вам. Включу. Вот такой вот он. Вон там, если будет видно. Сейчас покажу. Все нахрен отпало. Что-то, говорит, брякает, стучит, бремчит. Еще там он болт на коллекторе. Ой, на впускном. Ой, выпускном, точнее, извиняюсь. О, видите, его нету. Все нахрен отпало. Сейчас он в это ушел. Так, все в масле. Все в антифризе. Брякает что-то у него там. Вообще. Караул. Вот так вот, ребята. Не доводите свои машины до такого состояния.